Не знаю, первый раз. Погребальный огонь называется словом Кродона. Да. И Кродо является богом трупосожжения в примитивном смысле, а в глубинном смысле богом направления умерших ко Всевышнему, богом оптимизации какого-то существования умерших и рекомбинации кармических связей живых и умерших. Короче, паромщик на переправе. Не совсем. Точнее, совсем нет, но ладно. Угу. Тот, кто переправляет, тот, кто конкретно вводит умерших, это псоглав, Анубис. Ну, здоровый собак такой. А этот, он дает наставление. Он дает знания, на основе которых можно или в согласии с Анубисом что-то делать, или самому решить, как это все оптимизировать, или самому, или То есть это, как? скажем, отдел кадров такой специальный. Да, да, да. Отдел информации. Да, да. Так. Есть ему, конечно же, в Германии памятник. Но в Германии есть и изображения других богов, как памятники.